Всем привет дорогие друзья! Хочу вам показать как установить Icon Pack э, Glitch. Или как называется? Заходим в наш Play Market. Так, и давайте я вам покажу как установить. Давайте ставьте лайк. Like. Glitch. Нажимаем э, поисковый и здесь мы пишем. Э, Icon. Ico э, Icon. Э, pack E. Э, glitch. Glitch. Glitch или как называется? Glitch. <свеч> так, вы... айконпак э, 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 скачиваете glitch айконпак давайте мы еще скачаем э, лаунчер, я бы хотел Samsung лаунчер так давайте мы э, выберем э, лаунчер какого-то автора дорогие... да. э, давайте же дорогие друзья вот и мы нашли так э, и скачиваем э, называется это вот приложение не в new, new droid 15 launcher но мы все скачиваем и открываем наш Э, я сказал глич, не в дроид 15 лаунчер. Э, открываем. Но мы все подробно будем смотреть так дальше. Ну давай, и, и, друзья, ставьте лайк на это видео. Ну а, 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 если хотите так, больше видео интересных. Ну так так вже. Ми починаємо, так і ми будемо здесь і все і, так. і давайте Go It і давайте по умолчанию. По умолчанию не в Droid 15 Launcher. кастомізацію цього лаунчера ми приміняємо по умолчанию, щоб главный на работу, чтобы он все було применилось. Так, но мы ждем так, новий, так і питак и кастомизация наш наша лаунчера. Давайте заново попробуем запустить, потому это что-то не запустился с первого раза. Давайте мы снова зайдем в э, агре э, Enter. Давайте мы э, Android э, 13 Color э, и Go It. И давайте мы э, будем же э, кастомизировать так Go It. И давайте э, здесь надо просто Android э, э, и Go It. И так дальше. Давайте мы все по умолчанию сделали, но перед началом... И давайте мы будем уже, э, э, дорогие друзья, так, звонилка сюда, мы тоже ставим э, все по умолчанию на, на, на настраиваем. Так, э, наши э, кастомизации рабочего стола пишем еще Google, э, Google, Google Chrome. Так, и давайте же мы будем все... Э, будем э, все будем по началу будем настраивать но вы влепите э, лайк так э, ну давайте здесь не будем э, давайте мы все по настраиваем и давайте я вам покажу давайте здесь и давайте я вам э, покажу кастомизацию так далее давайте мы делаем вот такое делаем на экран ну, удерживаем экран и давайте home setting так, давайте но Дектор Айкон Слиза Можете здесь не Android э, Launch Можете иконки сделать, можете делать 100, можете делать Можете такое вот, сделать 106, можете как 100 лучше Давайте колор иконок, давайте мы э, все подаем, понастроим э, Давайте мы поставим э, голубой цвет э, Давайте Double Line э, Дектор э, слизами здесь давайте мы здесь настройки давайте снова на экран пальцу удерживаем и давайте новый скрин детектор grid давайте 4 x4 add icon detector давайте translation effect давайте accordion но no, нет или есть лог-детектор, драйвер, как он это тоже нам на 100%, чтобы было и здесь дальше и ну давайте как бы color э, давайте мы сделаем желтый цвет будет ну давайте я э, не хочу желтый цвет я хочу белый стандартный ну давайте номер скрин э, давайте давайте мы сделаем белый цвет получше будет шаду шаду э, Давайте мы здесь э, включим этот вот драйвер, э, драйвер э, 4, драйвер стайл, вертикалы, вертикал вич категории, так так драйвер, black background color, давайте dark white color, dark давайте делаем. и давайте что rest apps, здесь будет функция был стайл, но в этом мы coast функции эту. так дорогие э, так, ну и мы давайте мы еще забыли здесь новый э, скрин, давайте драйвер давайте ставим я хочу делать google поисковую строку сделать давайте мы желтый цвет сделаем ну зеленый неплохо будет ну желтый я люблю берем желтый и давайте же сделаем так далее, поисковую строку google сделали там давайте global app a rank тем темы ну темы мы сейчас покажу позже ну, давайте и здесь давайте мы будем будем здесь uh, еще настраивать. Ну, давай, дорогие друзья, лепите лайки, вам понравится какая-то кастомизация и так далее. Давайте мы здесь еще, дорогие друзья, будем еще так, давайте настройки зайдем. Это не все. Икон... Дектор. Давайте Вилл Кайпер. Нотификация бар. Транспорт, нотификал бар. Ну, хоть дарк айкон. Ну, давайте мы это не будем, э, это функции включать, дорогие. Гестуры, э, это что-то такое. Значки, давайте, ну давайте сами и айконы. Давайте мы, а еще можете, дорогие друзья, я хотел э, сказать, что можете еще изменять. Так, да, здесь, да. И э, это мы зашли в настройки, айкон. Э, давайте мы здесь можете менять вот такую форму значков, э, можете делать такую, можете такую сделать. Можете сердечко сделать, можете какой-то межонок сделать, звезды, какой-то, кто-то ну, здесь, медуза делать, крапля можете делать, кошка, рыба, кристалл или майка коф... можете сделать дом какой-то. Ну, давайте звезды можно делать, ну, можно треугольные, можете видеть цветка, можете делать, ну, давайте круглую форму квадратный, ну давайте сделаем как было, ну я бы хотел, что мы по по так, дорогие друзья, э, все э, подготавливается э, в этом видео новое э, такую кастомизацию можете делать и так же далее, дорогие э, друзья, так э, все подготавливается, все круто и вам понравится, так дальше, давайте мы зайдем э, где это, так и давайте э, мы зайдем э, в наші теми так, другі ла, і давайте підтримуймо екран, і давайте ми зайдём е-е э, тем. Тема надо примінити, я вам безказав, другі друзя. Е-е э, icon pack glitch, гліч, як називається. Ай Ай, і давайте ми ще обойну поміняємо, делаємо так робочий стол цікавий. І і і і від робочого стола неплохо плохо буде. Давай. Ну, давайте з первих із обоїв. Не, давайте зайдем И давайте мы с первых обоев, э, давайте мы сюда зайдем и давайте мы применим э, обойну, такую вот обойну применим. Э, Из секса э, Кайпер Хома screen давайте глич, и так вот, так будет, вот это, то, это топово будет выглядеть. Если будете такое делать, тоже будете вам топово будет, же иметь, ну неплохо уже неплохо, дорогие друзья. Ретро в стиле глич, или как называется, Айкон Пак, давайте мы следуем. Давайте следующую обойну э, тема зайдем и давайте мы э, следующую обойну, э, обои, э, так будет выглядеть еще круче и интересный стиль, так дальше, дорогие друзья, давайте мы сделаем еще так больше будет, э, вот эту вот тачку мы сделаем, давайте мы эту тачку применим, Но вы влепите лайк, я бы так сказал, что вам понравится кастомизация, вот эта тачка будет да, home screen и так дальше. Вот эта тоже тачка будет из ретро и, и, и иконка и ночками или как, так дальше. За ретро вам понравится такая кастомизация. Если будете свои поверхности делать и так дальше. Вообще то кастомизация это очень топовая. Лайк ставьте. Интересно. Так, давайте снова зайдем э, в тему. Ну, давайте мы все в темах будем делать, я бы так сказал. Все в темах. В темах все на, э, кру, крутое и наилучшее. Ну, и так дальше. Хотите? Будете знать, что кастомизация вам понравится В сегодняшнем ролике Ну и ставьте лайк И, дорогие друзья, и, еще одни обои э, Вот такие вот обои э, вы какого-то скелета Или что э, Очень топово и круто будет выглядеть на рабочей столе Так дальше, дорогие друзья Ну вы влепите лайк, тоже неплохо будете э, Делаете э, в виде ретро-значков Кастомизация Давайте дальше идем э, по э, Потом оценим приложение, но Ну, темах Зайдем, э, лайк, так влепите. Э, Велкайпер. И давайте четвертая обойна. Э, четвертая обойна, вам тоже понравится э, стиль и так дальше. Давайте, э, или какая-то. Три обойны. Давайте этого обойну э, применим. Давайте посмотрим, что будет э, дальше иметь наш. Э, так. Э, э, три обойны, четвертая, давайте. это применим. скрин, давайте мы вот это тоже будет топово выглядеть на рабочей столе, но если будете иметь, давайте иметь следующий э, обойный, будет шестая по, разме... по счету обоина, я бы так сказал. Давайте мы идем, а, 3... четыре 4... обоина, пятый, пятый. Я бы так сказал, хотел пятый обойный, но не так сказал. Ну давайте еще э, темы, ну, и давайте мы в темах все подробно вам расскажу. четыре, пятый. Пятый обойный. Ну ви ставте лайк, якщо вам то вам топовый каст... кастомизация для вас, стилі ретро, і иконы три, Чотири, пять. П'ятий обойно, так, П'яте чого то не йде. Но ми будемо пробувати, так. На любителя П'яте обойно тоже буде топов. П'ятея убоина, так Що таке тоже будете глядіти. значки, іконки, так далі. будете переглядати свій кастомний робочий стол. такой какой-то мужик или что или какой-то не знаю какой-то глаза или что давайте дальше экран держим, держим палец ста, удержим темах темах все под... так будет считаю бойна 6 6 6 6 6 6 будет э, стиль так дальше э, смотрим что дальше будет что дальше будет у нас 6-4-5 э, такая 6 6 6 Шестая убойна неплохая тоже, шестая убойна. при какого-то Микки Мауса или что убойна. такая э, кастомизация рабочая. Стала, стала. Ну и давайте еще идем. Следующ Следующую, обоину мы так ставим. Э, седьмая. Шесть, да. Обойн. Седьмая обойна тоже будет топовая. И так далее. Стиль. Но вы стиль сами знаете, какой будете знать, применяете, делайте и так далее. Так, сколько мы. 4, 5, 6. 6 так э, и 7 обойна тоже неплохо будет 7 обойна э, так смотрим на 7 7 обойна так 7 обойна такая вот обойна 7 тоже будет вот это вот это покруче по, по будет тоже выглядит на, обо, на, на, обо, на рабочем столе давайте смотрим дальше на обойну э, следующая обойна 8 3 5, 6, 7, 8 там. 8, 8 обойна, так. Дальше идет э, еще поинтереснее и покруче. Давайте, давайте идет дальше. Э, обойну какая-то 8. 7, 8, там 8. 8 в виде какого-то кошки или что. Тоже неплохо будет выглядеть в стиле ретро с иконками глич или как называется. Давайте следующую идем обойну. Давайте девятая и еще последний бой и, и завершаю ролик. Давайте идем дальше девятая бойна э, нас идет э, дорогие друзья. Давайте девятую бойну шесть семь восемь девять то да, девятая бойна э, девятая бойна будет вам э, тоже гораздо ярче и насыщеннее дорогие э, друзья. Так неплохо. Можете делать кастомизацию и и, и так дальше. Давайте мы эту уже, какая-то щит, рука или что, непонятно что, но вам понравится, так зря, три реконками и так дальше. Дорогие друзья, давайте мы следующие э, бой будем менять и так дальше. Ну и ролики я э, еще не завершаю, но я показываю, э, будет у нас 10 э, или как. 7, 8, 9, 9, 10 обойна. 10 обойна тоже будет топу. Так дальше, дорогие друзья, ставьте лайк, ну и кастомизации тоже. 6, 7, 8, 9, 10. Десятая обойна, так. 10 э, десятая обойна покруче будет. На стиле, так, дорогие друзья. Так, оно. 6, 9, 10, так, 10 обойна. Здесь такая тоже обойна будет неплохо выглядеть на рабочей столе. И так дальше. Какой-то тетерс или что. И, ну и так дальше. Вы делаете на свой куз. 11-я бойна. 11-я бойна. Э, Еще 11-я бойна. И я вам показываю, что и так дальше. Ну, верно или как? Я бы сказал. Другие. 3, 6, 7, 8, 9, 10. 11-я бойна и так далее. Какая-то черепашка нитья или что. Выгляди на рабочей телезрету иконками. Давайте дальше мы смотрим. И 12-я бойна. Давайте смотрим 12-ю. 12-я на обоина. 12 обоина, так неплохо будет выглядеть э, в разы круче и по стили обоина давайте мы следующий обоину меняем и так дальше и я ролик показываю э, сколько обоин 6 8 9 10 11 12-я 12 обоина 12 бойна э, так применяем и давайте смотрим что будет э, так так, и тоже какая-то PSP или что-нибудь, понятно, какая-то штука. Тоже, или нет, это не PSP, не знаю. Напиши в комментариях, кто называется, что это за обойна. На рабочей три, Давайте следующую обойну, кастомизацию, смотрим. И, так, и следующая будет обойна у нас, дорогие друзья. Тоже посильнее, поинтереснее, по дорогие друзья. Тринадцатая обойна идет, или какая-то по расчету. дорогие друзья. Три, шесть, семь, восемь, девять, десять. Одиннадцать, двенадцать. 13 бойна. Э, 13 бойна и ролик и, и, и еще от этого то бойна тоже неплохо будет выглядеть на рабочих стрелях и так дальше с ретро иконками глич или как называется дорогие друзья ладно и следующая бой 14 бойна но вы влепите лайк если понравится это кастомизация так дальше дорогие друзья и так далее с глич и, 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 и иконками тогда так далее давайте идем дальше и, и применяем стиль смотрим так

Э, так дальше. Такой мужик или что. Ладно, дорогие друзья. Такая кастомизация тоже понравится так далее. И э, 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 с глич-иконками. Но если не хотите, можете скачать э, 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 обойну. И можете и скачивать. Так дальше. Давайте мы следующую обойну э, применим, дорогие. Ну, не обойну, а уже тему хочу показать. Э, если, если не понравится кастомизация этой и... глич-иконки, можете тему э, э, применить. Дорогие друзья, давайте Crystal Metal давайте Crystal Metal мы посмотрим. Если вам понравится, можете и применять, и делать кастомизацию. И так дальше, дорогие друзья. Вот такая, то неплохо будет. И так дальше. Просто тему скажите и так дальше, дорогие друзья. И давайте тему, и давайте мы тему э, посмотрим. Э, Animal э, Pink, э, ну давайте э, тему Pink, или как называется. Pink 52 мегабайта. давайте здесь тоже. И так дальше, дорогие друзья, и, и смотрим, так дальше, и применяется нас, и кастомизация пинг тоже неплохая, Еще и, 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 живые обои, что звездок. и давайте следующую мы, по те, обо так, Crazy Lab, Crazy Lab, Crazy Lab, давайте мы здесь применим Crazy Lab, и дальше третья тема, и в этом списке, тему, если вам не понравится кастомизация, можете тему применить, и давайте мы следующую, так, третья, и давайте мы э, следующую тему. Мы скачали сколько тем? Э, давайте три темы. И давайте четвертая тема. Четвертая тема будет называться десерт. Десерт, э, так дальше. Давайте, ну давайте не десерт, давайте другую тему. Я бы так хотел. Э, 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 давайте мы э, давайте тему э, скачаем. дазла называется. Дазла, давайте, Дазла и давайте мы э, четвертую тему, так если не понравится, то даже те Дазла и так дальше, дорогие э, друзья, можете применять и так дальше делать какую-то кастомизацию и так далее, дорогие друзья, но если не понравится, так дальше, дорогие друзья, ладно и и вам понравится кастомизация, делайте, скачивайте Icon пак и делайте ваш стиль уникальным и так дальше. Дорогие друзья, ладно, дорогие друзья, неплохая кастомизация с иконками клич, ну и так дальше. Ставьте лайки, можете нормал моды, здесь можете делать, ну и так дальше, и так далее. Можете вертикал моды делать, тоже здесь можете рабочих, то вертикал, еще категории, можете по категориям, если вам понравится, можете иметь. Ну и так далее, дорогие друзья, ладно. Дорогие друзья, ладно, влепите лайк, если понравится эта кастомизация в 2025 году для вашей Xiaomi и так дальше. На любое устройство скачивайте и так дальше. На любой Android. Не важно, какой Android 15 или там 16, или там 13, 14, или 12, или там меньше Android, там 10, 12, 11. Android, там какой-то у вас новейший 15 16 вам тоже кастомизация подойдет И Android 15 New, new Android Launch подойдет и глич, и иконками, ладно Всем до скорого и пока. Увидимся в новых видео. Ну, и вы кастомизацию делаете и так дальше. Вам понравится, и так далее. Стильный плохой и так дальше. Только для вас. И увидимся у новых э, же э, видео, дорогие друзья. И влепите лайк. Э, я бы так сказал. И э, Чао! Увидимся в новых видео. Пока-пока. Э, делайте такую кастомизацию. Дорогие друзья, только... для вас, дорогие друзья. Кастомизация неплохая. С иконками. И на него дроид 15 лаунчер. Ладно, пока-пока, чао. Ну или пейте лайк, если вам понравится кастомизация и так далее. Чао. Ну и так далее, пока.